Изатуллина Диана, ученик 4 класс М, средней школы номер 10 города Елабуга, Республики Татарстан. На конкурсе «Дети стиха» читают стихи. Ольга Берковиц. Я говорю с тобой под свист снаряда. Это клятва ленинградцев в стране. Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда. Страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой, неукротимый ветер мое лицо закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети. Ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонной ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколебит грохот канонад. Если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам патроны поднесут. И над всеми нами ждут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание даю. Я, горожанка, мать красноармейца, погибшую пострельную в бою, мы будем драться с безответной силой, мы одолеем бешеных зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.